Этот щенок изо всех сил пытался спасти свою маму. Вы не поверите, что сделали строители. В небольшом индустриальном городке Сан-Риоса, расположенном у подножия холмов, стройка нового жилого комплекса шла круглосуточно. Для жителей звуки молотков и грохот бетономешалок стали привычным фоном. Утром их будил шум грузовиков, вечером запах горячего асфальта и цементной пыли. В городе знали, строительство было важным проектом, сулившим десятки новых рабочих мест и надежду на обновление старого района. Именно там развернулась история, которая могла бы показаться выдумкой, если бы ее не видели десятки свидетелей. История женщины-инженера и бездомного щенка, случайно оказавшегося на строительной площадке. Во главе стройки стояла Мария Гонсалес, инженер почти с 20-летним стажем. Ее хорошо знали в профессиональной среде, строгая, требовательная к себе и другим, но при этом удивительно человечная. Мария начинала как обычный проектировщик, работала на нескольких сложных объектах, а потом ее назначили руководителем этого амбициозного проекта. Она не кабинетный инженер, говорили рабочие. И правда, в каске, с чертежами под мышкой, Мария могла в любой момент подняться на леса, измерить уровень или помочь перетащить балки. Это вызывало уважение даже у тех, кто поначалу скептически относился к женщине-руководителю. Мария верила, люди нуждаются не только в зарплате, но и в уважении. Поэтому всегда находила время на мелочи, кому-то приносила кофе, кого-то подбадривала. Иногда просто улыбалась, и даже этого хватало, чтобы уставший каменщик снова взялся за работу с новой силой. Ее умение видеть человека за профессией делало атмосферу стройки иной, чем на других объектах, меньше ругани, больше настоящего участия. Именно в такой рутине, полной шума и усталости, на стройке однажды появился щенок. Маленький, грязный, с ребрами, проступающими сквозь шерсть. Его глаза, настороженные, но любопытные, сразу зацепили Марию. «Сам уйдет», — махнули рукой рабочие. Таких собак в Сан-Риоса было много. Но щенок не ушел. Он подходил к каждому, виляя хвостом, словно проверяя, может быть, именно здесь его примут. Мария первой наклонилась к нему. «Ты не можешь здесь остаться, малыш», — сказала она тихо, — «но я позабочусь о тебе». Щенок сразу прижался к ней, будто нашел то, что искал. Его назвали Макс. С этого дня жизнь стройки изменилась. Макс быстро стал своим. Он встречал рабочих у ворот по утрам, провожал вечером. Иногда приносил обрывки тряпок или куски пластика, словно помогал. Суровый каменщик Хуан, привыкший работать молча, сначала отталкивал собаку. Но через пару недель признался коллеге, когда он рядом, становится легче. Сядешь перекурить, а он ляжет у ног. И сразу будто силы возвращаются. Молодой разнорабочий Карлос, наоборот, с первого дня проникся симпатией. Он приносил Максу еду, играл с ним на перерывах. Он лучше любого мастера умеет поднимать настроение, смеялся он. Щенок влиял и на атмосферу. Там, где обычно царила усталость и раздражение, появлялся смех. Люди стали чаще разговаривать друг с другом, обмениваться историями. Для них это было непривычно. Раньше каждый думал только о своей работе и зарплате. Особая связь возникла между Максом и Марией. Щенок чувствовал ее напряжение. В минуты стресса подходил, клал морду на колени. «Он знает, когда я на пределе», — делилась Мария с коллегами. Для нее Макс стал не просто находкой, чем-то вроде талисмана. Весна в Сан-Риоса выдалась журкой и сухой. В один из дней рабочая бригада занималась заливкой основания под новый корпус.
Все шло по графику, но Мария заметила, бетонная смесь слишком жидкая и подается быстрее нормы. Она поспешила к оператору, чтобы остановить процесс, но оступилась на влажной балке и рухнула прямо в поток. Бетон моментально обволок ее ноги, затягивая выше. Она закричала, но рев насосов заглушил голос. Первым тревогу поднял Макс. Щенок сорвался с места и начал лаять, бегать кругами. Его отчаянный визг услышал Карлос. Он обернулся и увидел Марию, уже по шею застрявшую в густой массе. «Быстрее сюда!» — закричал он. К нему бросились Хуан и еще несколько рабочих. Они схватили Марию за руки, попытались вытянуть, но бетон уже начал застывать. Каждая секунда играла против них. Макс не умолкал. Он метался вокруг, тянул людей за одежду, визжал. Позже рабочие признавались журналистам. Мы уже начинали паниковать. А он как будто командовал нами, своим лаем не давал сдаться. В конце концов, усилиями 6 человек Марию вытащили. Она рухнула на землю, вся в бетоне, задыхаясь, но живая. На площадке воцарилась тишина. Никто не мог поверить, что трагедии удалось избежать. Мария, дрожа от шока, обняла Макса. «Ты мой спаситель», — прошептала она. Новость о щенке разлетелась по Сан-Риосо мгновенно. Местная газета вышла заголовком «Щенок спас жизнь инженеру». На радиостанции обсуждали, как маленькое животное сумело изменить поведение десятков взрослых мужчин. Но куда важнее было то, что изменилось внутри самой стройки. Рабочие, раньше сосредоточенные только на зарплате, стали по-другому относиться к делу и друг к другу. Хуан начал помогать молодым, чего за ним раньше никто не видел. Карлос признался друзьям: «После этого дня мы стали командой. Раньше каждый сам за себя, а теперь понимаем, вместе мы сильнее». Жители района приходили на стройку просто посмотреть на Макса. Дети пытались кормить его, взрослые улыбались. Вот кто настоящий охранник. Мария же не скрывала эмоций. Этот щенок показал нам, что простая забота меняет жизни. Он спас меня, но, главное, он спас нас от равнодушия. Стройку завершили в срок. Но когда жители Сан-Риосо говорили о новом доме, они вспоминали не бетон и арматуру, а историю маленького бездомного пса, который однажды сделал невозможное. Макс остался жить у Марии. Сегодня он подрос, стал крепким псом, но по-прежнему встречает рабочих уже на новой стройке. Для многих он – символ не только удачи, но и того, что в самых суровых условиях всегда есть место доброте, и каждый раз, когда его видят у ворот нового комплекса, люди понимают, иногда именно самые слабые внешние существа оказываются самыми сильными и способны изменить целое общество. Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания!